С вами канал «Учебник вслух». Окружающий мир, 4 класс. Тема урока «Как погода зависит от ветра». Ты, должно быть, замечал, что когда ветер дует с юга, то обычно погода бывает теплее, а когда с севера, то холоднее. С моря дуют влажные ветры. Летом они приносят дожди, зимой снег. Если ветер дует из пустыни, то он сухой, в нем почти нет водяного пара. При таком ветре бывают засухи. Ветры бывают сильными, умеренными, слабыми. Сила ветра зависит от его скорости. Чем скорее перемещается воздух над поверхностью Земли, тем сильнее ветер. Силу ветра можно определить по различным признакам. Когда листья на деревьях лишь слегка колеблются, это слабый ветер. Когда ветер колеблет ветви деревьев, поднимает пыль, клочки бумаги, его называют умеренным. Сильный ветер качает деревья, ломает ветви, поднимает волны на озерной глади. Очень сильный ветер называется ураганом. Ураган вырывает деревья с корнем, разрушает дома, поднимает и переносит с места на место тяжелые предметы. Ураганы могут причинять большие разрушения. Ты знаешь, что ветер часто меняет направление, и его называют по той стороне горизонта, откуда он дует. Направление ветра можно определить с помощью специального прибора – флюгера. Стрелка флюгера поворачивается навстречу ветру. Внизу неподвижно закреплены прутья, они показывают стороны горизонта. Силу ветра определяют по отклонению металлической доски, прикрепленной к флюгеру.